Друзья, понедельник, начало новой недели. С чего надо начать? Конечно, с работы. Работа заключается в следующем. То, что было сделано в пятницу, то, что было доделано в субботу, надо оттестировать. Оттестировать технику. Менялась ходовка, менялись тормоза. Соответственно, нужно все диагностировать, понять, все ли работает, перестало все греметь, ну и, соответственно, тормозить. Техника всегда проверяется в ее естественной среде. Как-то так. Тяжелая рабочая неделя предстоит.